Добрый день всем фордоводам. Машина Focus 2 универсал. Хочу рассказать всем, как я устранил скрип. Вернее, не скрип, а скрежет металла вот в этой части кузова. Как я с ним не боролся, я и разбирал все. И никак я не мог обнаружить, где скрипит. Вернее, я обнаружил где-то в этом районе. Вот именно вот в этой части вверху. Где-то отсюда сдавался скрежет. Но что я только не делал, как говорится, успех меня не увенчал. Все оказалось намного просто. Снял я вот эту обшивочку. Она крепится на 3 болтах. Вот один болт, там второй и третий. Потом снимается эта обшивочка верхняя. Так, одну секундочку. Сяду поудобней. Здесь есть технологическое отверстие. В общем, через него видно, как 2 листа металла вот соединены сварочными точечками. Как сделал я, допустим. Я взял силиконовую смазку, пролил вот этот вот шов изнутри. Отсюда, когда я снял эту обшивку, тут технологическое отверстие было. Пролил этот шов силиконом. Затем купил мовиль в баночках. Он продается с таким удлинителем, типа шлангочки. И вот этот шов тоже изнутри обильно прошел мовилью. Затем часа 3 оно у меня постояло, я все собрал, проехался, вот уже тестирую не один день, тишина. Не знаю, кому будет полезный отзыв. Ну, вот с этой проблемой я справился так, потому что в интернете я ничего не нашел. Вернее, в ютубе ничего не нашел. В интернете какие-то были посты, люди тут и скрепливали, снимая задний фонарь, они скрепливали 2 листа металла саморезами. Ну, это как-то сильно жестко, мне кажется, для этой машины. Так что вот так, просто мовиль и просто силикон залили между листами. И все, тишина. Как-то так. Всем спасибо, до свидания.